Доброго времени суток, подписчики и гости моего канала. Всех вас приветствую. И сейчас у меня такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что вас ждет в ближайшее время? Стучит — это те события, которые будут месяца 3, через 3. Гремит — это то, что будет поближе. На пороге стоит — это события, которые вас ждут в течение нескольких дней, до недели. Давайте посмотрим, какие вас события ждут в течение нескольких, пару месяцев. 2-3 месяца. Потому что для кого-то это может проиграться в течение 2 месяцев, для кого-то 3, но не больше. Стучит, гремит, на пороге стоит. Поехали. Вы, мои девочки, на сегодняшний день в каких энергиях находитесь? Вы на сегодняшний день в каких энергиях находитесь? Троечка жезлов. Карта правосудия. Вы какая? Возможно, у кого-то и луна. И 8 кубков. У кого-то здесь может происходить сейчас развод. Или кто-то думает о том, что, возможно, ждет развод. Какие-то разборки ждут. Скажем так, вы сейчас на пороге, вы стоите на пороге каких-то изменений. Изменения серьезные. Здесь выход из каких-то отношений. Возможно, думаете, стоит ли разводиться. Может быть, думаете, стоит ли менять работу. Вы сейчас стоите на пороге серьезных изменений. Сидите, стоите и думаете, стоит ли мне это делать, стоит ли мне решаться на это все. Вы в таких энергиях сейчас находитесь. Вы действительно стоите на пороге каких-то серьезных изменений. Но сейчас у вас такая более как пауза и решение, а что же делать дальше? Вы, по большому счету, вы решаетесь. Или действительно карта правосудия прямой позиции. Или действительно сейчас у вас какие-то судебные издержки, судебные дела. И да, вы о них думаете, да, вы этим мысли у вас заняты. И какие-то переживания по этому поводу у вас на сегодня есть. Что еще о вас на сегодня можно сказать? Туз жезлов. В принципе, девочки, энергии у вас неплохие. Император и троечка кубков. Возможно, есть человек, которым вы заинтересованы. Интерес есть. Здесь человек есть, которым вы действительно заинтересованы. Нравится он вам. Возможно, он как-то к вам проявляется. В общем, у вас энергии идут неплохие. Или же показывают карта правосудия на этого императора. Или с этим императором у вас сейчас и может быть этот развод, или какие-то финансовые такие моменты, или же какие-то... Тройка кубков, она как бы перевернута. Может быть, и показывают этого человека, с которым у вас на сегодняшний день эти все процессы и идут. Но в общем, я могу сказать, что в общем у вас энергии довольно неплохие. Довольно неплохие энергии у вас на сегодняшний день. То есть вам Вселенная сейчас благоволит и помогает. Поэтому, девочки, не переживайте, у вас все будет хорошо. Хорошо, если вы сейчас себя узнали, добро пожаловать на расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Поехали. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Что стучит в вашу жизнь? Это то, что будет подальше. Что стучит в вашу жизнь? Иерофант и 5 жезлов. Ах, вы у меня боевые какие. Пажик кубков и пажик жезлов. Ну и что это у нас? 4 мечей, 3 кубков и 2 мечей. Ну, что у вас там к вам гремит, так сказать? Ну, во-первых, здесь четко отправляет если у кого-то есть детки, значит, девочки, здесь дети, как-то займут какие-то ваши мысли, будете решать какие-то детские проблемы. Также, если это не дети, здесь у вас какое-то появится новое дело. Новое дело, которое будет требовать хорошего, большого вложения времени, возможно, и денег, но времени здесь в это новое дело точно будете вкладывать очень много. И по поводу это может быть новое дело, это может быть новая работа, или же это дети. Для кого? Потому что пажики – это часто детки.
Или же новая работа. И вот тут прям будете вкладываться. Вкладываться, будет много забот, будет много хлопот, где-то что-то кому-то будете доказывать, где-то что-то будете вот прям вот, знаете, прям будете даже нервничать по этому поводу. Детки, они, конечно, могут довести до нервного состояния. Или же работа. Ну вот здесь вот прям внесут вам туз пентаклей. Главное, что да, вы понервничаете, да, вы попереживаете, да, придется много телодвижений каких-то делать, возможно, куда-то поехать, куда-то позвонить. Но самое главное, тут какая-то будет проблема. Или же с детьми, у кого есть дети, это точно будет связано с детьми. У кого нет детей, то это будет связано с какой-то новой работой, с каким-то новым предложением. То есть здесь прям будет много движения, много нужно будет что-то доказывать, что-то кому-то нужно будет вот, ну вот как-то прям активничать придется. Но самое главное, что это все вот во благо, потому что туз пентаклей, звезда и семерка жезлов. Да, это вот гремит то, что вам потом на продолжительное время заложит какой-то фундамент. То есть на продолжительное время это будет давать свои плоды. То есть это прям вот действительно нужно будет вам отстоять, нужно будет вот как-то продавить, но то, что вы это сделаете, это даст вам плоды и будет давать на какой-то там период времени. То есть да, будут заботы, да, придется тут подоказывать, да, придется здесь прям возможно, и финансово вложиться, но это все будет во благо. Если, допустим, это дети, возможно, это учеба детей, что-то вам надо будет вложиться. Если это работа, то это вложение в новую какие-то перспективную работу, которая будет давать свои плоды. Но то, что вы тут будете активничать, и это вам принесет благо, и это вам принесет в дальнейшем финансовую какую-то стабильность и какое-то душевное спокойствие, это точно. Это то, что вот там где-то стучит, где-то будет через пару месяцев. Хорошо, давайте посмотрим. А что же у нас гремит, девчонки? Что же у нас гремит? Что гремит? Нет, давайте вот это я соберу, чтобы мы не это. А что же у нас гремит? Что гремит? Что гремит? Что же у нас гремит? Отшельник перевернутый. Четверочка кубков. Девочки, никакой депрессии. Карта мира перевернута. Повешенный. Королева пентаклей. Королева мечей. Семерка пентаклей. Четверка мечей, пятерочка жезлов и шестерочка мечей и иерофант и двойка мечей. Ну, какая-то здесь ситуация гремит. Не совсем хорошая ситуация. Здесь может быть конфликт с какой-то женщиной. Королева мечей, королева пентаклей рядом. Этот человек вам довольно близкий. Этот человек может быть даже и родным вам. И вот у вас в ближайшее время какой-то такой конфликтик с этой дамой будет. Конфликтик, который по факту в конце концов разрешится благополучно для вас. Но это для вас будет неприятный момент. То есть вы можете на какой-то период рассориться, не общаться. То есть на какой-то период вы можете с этим человеком вообще как разойтись. И да, эта история, она для вас будет неприятная. Вот на душе будет неприятный осадок. Вот как-то, знаете, паршивенько на душе будет. И вот вам тут говорят сразу, вот не переживай, отдай все в руки Божьи, у вас все будет хорошо. Потому что по факту, в конце концов, здесь все наладится. Здесь, скорее всего, вот это вот же... Вы идете королева пентаклей, она идет как королева мечей перевернута. Здесь вот эта женщина, она как-то себя неправильно поведет. И чтобы вы себя не накручивали, вам сразу говорят, успокойтесь, это все разрешится со временем, и спокойно это все разрешится. Но вот такой конфликт в ваших отношениях вот с этой женщиной, да, он действительно тут вот гремит на подходе. Также, если вы понимаете, о ком идет речь, чтобы избежать этого конфликта, старайтесь себя как-то немножечко держать, ну, возможно, где-то промолчать. Хотя бывает это тяжело сделать, сама знаю, но может быть где-то промолчать. То есть
чтобы избежать вот такого серьезного, потому что этот конфликт, он будет довольно серьезен, и в вашей душе будет такой, знаете, неприятный осадок. Поэтому постарайтесь где-то, может быть, промолчать, где-то, ну, избежать этого конфликта, потому что этот конфликт, он может быть, и да, он будет для вас очень такой неприятен. Хорошо, что еще стучит? Королева жезлов и что? И двойка кубков, смотрите, ну тут какая-то влюбленность, и король кубков, замечательно. Также еще здесь, девчоночки, у вас стучит, то есть это не на пороге стоит, это стучит, это в течение месяца. Здесь, возможно, повстречаете какого-то человека. Смотрите, двоечка кубков, король кубков и вы королева жезлов. То есть у вас есть очень большая возможность в течение месяца влюбиться, мои хорошие. Вот тут у нас появится мужчинка. Человек, в которого вы можете влюбиться. Двоечка жезлов, новый путь. О, замечательно. Девяточка жезлов. И карта «Страшный суд». Девчоночки, человек судьбоносный, реально судьбоносный. Вы его никак не пропустите. При всем бы желании своем вы этого человека не пропустите. Самое интересное, да, здесь мужчина появится. Он будет к вам как-то проявляться. А вы, мои хорошие, будете от него закрываться. Скажете, ой, а вдруг это не то, а он не такой, а не туда. Поэтому я вам советую обратить внимание на человека, который будет проявляться к вам в течение месяца. С этим человеком на самом деле может что-то получиться. И да, в дальнейшем здесь прям действительно могут получиться серьезные отношения. Поэтому человек, который начнет проявляться в течение месяца, просто как минимум обратите на него внимание, как минимум дайте этому человеку шанс, потому что вы будете от него закрываться. Не надо мне ничего, не трогайте меня, а этому человеку надо попробовать дать шанс. Как минимум сходить на кофе и поговорить, и посмотреть, что из себя этот человек представляет. Потому что человек судьбоносный, он может в вашей жизни сыграть какую-то важную роль. Так, ну и давайте теперь посмотрим, что же у нас на пороге стоит. Что же у нас стоит на пороге? Так. Что же у нас стоит на пороге? Что стоит на пороге у моей прекрасной девочки? Что стоит на пороге? Так, пажи кубков. Нулевой аркан дурака, перевернутый. Двоечка жезла. Тут, кстати, ребенок тоже зарядить что-то может. Типа семерочка жезлов и туз кубков, новое начало, карта мага и девятка пентаклей. Угу. Ну, неплохо, кстати. Выход с повешенного и карта мира и король пентаклей. Ну, кстати, еще один мужчина здесь и восьмерочка жезлов. Смотрите, девчоночки. Смотрите, что у вас вот уже прям на пороге стоит. Это вот события ближайшей недели. Во-первых, пажик кубков. Опять, если это ребенок, то если у вас есть там ребенок такой, здесь может ребенок вам что-то такое интересное заявить. Допустим, хочу поменять работу, или же хочу учиться не на того, а на того, хочу поменять там институт или училище, или у кого все по-разному. То есть в ближайшие дни вам может ребенок что-то такое сообщить о каком-то изменении, к которому он пришел. То есть вот решить, что я хочу учиться не там, а там. Ну вот что-то такое. Или же хочу уйти с одной работы, уйти в другую. Или же хочу пойти в армию. Здесь тоже такое может быть. То есть в ближайшее время вам ребенок сообщит о каких-то изменениях в его планах. Если у вас нет ребенка,
Пажик кубков – это может говорить о каком-то начале. Если вы там планировали что-то начать, то в ближайшее время вот это как-то немножечко может или оттянуться, или какое-то изменение вот в этом новом чем-то будет. Да, работы будет много, да, выход с повешенного, да, туз кубков. Это все замечательно. Но просто вот то новое, о чем вы хотели, ну, что вы начали, оно как-то немножечко видоизменится. Вот что-то, какие-то здесь изменения будут. Также в вашей жизни, но это все идет на пользу, сразу говорю, потому что туз кубков, карта мага и девяточка пентаклей. То есть в дальнейшем это принесет вам какую-то стабильность. Да, детки, если детки, это не соскучися, но если это связано с работой, в дальнейшем это принесет вам какую-то стабильность. Изменения будут, изменения серьезные, вы будете стоять на выборе. А как же мне поступить, так или так? А все же пойти туда или сюда. Для многих вот в ближайшие дни станет какой-то такой серьезный выбор, как же мне лучше поступить, что же мне лучше сделать. Прям для многих будет такой серьезный выбор. Но по факту вы сделаете выбор правильный, 100% сделаете выбор правильный, и правильно выберете, так сказать, дорогу, правильно выберете перспективу, потому что туз кубков, карта мага и девятка пентаклей четко говорит, что вы сделаете правильно, примете правильное решение, которое в дальнейшем приведет вас к стабильности. Замечательные карты. Также здесь может появиться мужчина в вашей жизни, с которым вы начнете общение. Туз же, это восьмерка жезлов и карта мира говорит о том, этот мужчина может быть где-то сдалека. Это может быть какая-то переписка, это может быть какое-то общение, но это по большей степени мужчина, знакомство через интернет. И вот так довольно плотно ворвется в вашу жизнь такой мужчина, возможно, где-то он вам поможет, какая-то отдушина будет у вас, и вы вот начнете общаться, и это будет вот как-то для вас, что это для вас будет, что это вам даст этот мужчина. Возможно, он вам поможет забыть какого-то кубкового короля. Здесь есть такое, что этот мужчина поможет вам забыть какие-то прошлые отношения. Я не думаю, что этот мужчина прям очень серьезный, но вот по всей вероятности он вам сейчас, этот мужчина, нужен для того, чтобы отпустить какие-то прошлые отношения. И да, здесь начнется общение, и вот здесь как-то вот вы немножечко оттаете, знаете, такая ледяная леди немножечко оттает, то есть с этим общением, с этим человеком вы действительно оттаете. Так что появится в ближайшее время такой у вас мужчина. Возможно, конечно, что-то там и получится, но у нас сейчас не об этом. Но вот действительно здесь мужчинка появится, и вы начнете общаться с ним, и вы как оживете. Вот как-то, знаете, как-то себя возьмете в руки. Вот здесь мужчина появится, да, с которым вы будете общаться через интернет, общение, приятное общение, в приятном плане такое будет общение. Поэтому, девчоночки, все даже очень неплохо. Вот такие события вас ждут в ближайшее время. Стучит, гремит, на пороге стоит. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. Я вас всех люблю, уважаю и, конечно же, мои хорошие. До новых встреч. Пока-пока.